Вроде все хорошо, ну маленькие у нее титьки и все, а мужику все хочется таких прям иметь. Ну и он, короче, начинает ее доставать. Ну че у тебя такие титьки маленькие мне достались? Я так люблю титьки женские, а у тебя маленькие. Вон у Зинки, смотри, какие дойки. А у Клавки, смотри, какие. Петруха-то живет припеваючи. Ну, донимает ее. Она уже комплексовать стала, уже все. Ну, денег там 300 тысяч, чтобы имплантант ставить. Нету таких денег. Что думать делать? А тут ей подруги нашептали. Ты, говорит, к ворожейке сходи, говорит. Она, говорит, там пошепчет, и все нормально будут, говорит, расти, говорит. Да ладно, да точно я тебе говорю. А она пришла к ворожейке, та такая карта раскинула, там все делает. Ага, такая, говорит, я, говорит, тебе сделаю, ладно. Но, говорит, ты, говорит, у тебя какая любимая песня? Та такая, ну какая у меня любимая песня? Ветер с моря дул, ветер с моря дул. Ну вот я тебе на эту песню ровно без 15:08 каждый вечер ты делаешь массаж по часовой стрелке, напеваешь эту песню, и все будет нормально. Ну каждый день, смотри, если пропустишь, эффекта не будет. Поняла? Поняла. Ну и все, на каждый день, там, без 15:08 до 8, ветер с моря дул. Делается, вроде смотрит, там что-то начало расти. Да. И один прекрасный раз, там, день, задержался у подружки. Ага. Так, подожди, посиди, давай поговорим. Ну, короче, ладно, вызывает такси. Едут, значит, ага. И попадают в пробку. Попадают в пробку, блин. Она такая смотрит на часы, блядь, не успею ведь до дома. Такси нахожусь. Этот еще пялится на меня в зеркало постоянно. Нет, не успею, не успею. Ага, раз пробка, тут движение уже пошло такое мощное. Она такая смотрит на часы, все, без 15, блядь. Сгорел сарай, гори, ебаня. Оголяется и начинает такая. Ветер с моря дул, ветер с моря дул. Таксист такой смотрит в зеркало. А что без 15:08? Она такая, да. Он такой, прям, блядь, тормозит на скорости, ручник. Такой, щик, комбат, да, комбат. Ладно, все, давайте я уехал.